провода, тот по рукам телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на голове, шарф в рукаве, и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный звук зовет дорогу. Может сердце, а может ступить. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «ты». И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник, выдохнула и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится снова